И снова всем привет, с вами Реторн, и мы продолжаем прохождение игры Pillars of Eternity 2 Deadfire. Как вы помните, ребят, в прошлой серии мы с вами посетили, во-первых, много локаций, которые нам не по уровню, а во-вторых, мы пришли в храм Кхауна, чтобы побеседовать насчет продовольствия для Рапару. Также мы здесь встретили... Кого мы встретили? Адарика, я, честно говоря, не помню, кто это. Надеюсь, мы узнаем. Дневник снов. Записи на этом потрепанном листке бумаги, похоже, сделаны в состоянии полусна. Бывали ли у вас сны столь реальные, что вы хотели быть с Атасом так сильно, что ничего не могли с собой сделать? Эти строки решительно перечеркнуты, а снизу автор дописал: больше никакого сыра перед сном. Не знаю, возьмем на всякий случай, конечно. Кхаун тепло улыбается, но его глаза горят необузанным жаром из-под капюшона. Так, Ветран. Поверить не могу. Это на самом деле ты? От хорошей еды и сна Ветран немного поправился, но в лице его остается что-то лисье. Он приветствует вас с неуверенной улыбкой, не знаю, радоваться ему или нервничать. Похоже, ребята, мы встретили еще одного персонажа, про которого я ничего не помню. И Эдер, значит, ты все же выбрался из Позолоченной долины. Это хорошо. Эдер, выбрались бы многие, если бы ты не бросил их умирать. Эдер несколько раз сжимает и разжимает кулаки. Я не забыл. Поэтому я и здесь, Эдер. Вертан не смотрит в глаза Эдеру. Ему нужно собраться с духом, чтобы встретиться взглядом с вами. Вертан, что ты здесь делаешь? Я держал слово. Я начал помогать в городе, как мне было велено. Когда же проклятие пусторожденных потеряло силу, это было... Не представляешь, как много это для всех значило. Да, было в жизни несколько хороших лет. Потом стали говорить, что сюда идут утренние звезды, что разбитый бог снова станет сияющим. Проклятие, я без конца об этом думал. В итоге решил, что это явный знак мне. В общем, теперь я делаю, что могу. Раздаю еду, ношу вещи туда-сюда. Знакомая работа. Я, конечно, не сразу привык работать рядом с рессерасцами, но это не так сложно, как можно было подумать. Кажется, я на правильном пути. Двигаюсь к искуплению. Кажется, теперь все гоняются за Атасом. Эх, и ты тоже? Не знал, что и тебе что-то нужно замаливать. Было бы хорошо услышать какие-то ответы. Или извинения за убийство. Не знаю. Главное, чтобы тебе это нравилось. Душа моя спокойна, или вроде того. Мне этого достаточно. Вертан в последний раз криво улыбается, вам потом кланяется. Я помню Позолоченную долину немножко, но далеко не все. Так, а кто такой Нордагант тогда? Да озарит тебя свет и Атаса. Дерево очень старое, но все же покрыто свежими бутонами и молодыми веточками. Так, еще одна брошенная кошка. Здесь разложены дары для храма, фрукты, хлеб и даже вино. Фрау Нильс. Точность плюс 3 для атаки. Так, ну что ж, Верховная Жрица. Когда вы приближаетесь, лесная эльфийка отворачивается от алтаря, посвященного Кхауну. Ее одеяния выдают в ней высокопоставленную жрицу. Она выгибается и громко хрустит позвонками, прежде чем расплыться в удовлетворенной улыбке. Зоти, надеюсь, в этот раз ты не влипнешь в неприятности. Я-то ни за что на свете. При виде незнакомца она улыбается. Верховная жрица храма? Свиньи воняют навозом? Она одаряет вас зубастой улыбкой, весело сверкая глазами. Какие свиньи, каким навозом?
Ты здесь не для того, чтобы молиться. Тогда зачем? Питли говорит, ты можешь решить проблему голода в глотке. Тебе пришлось постараться, чтобы помочь Питли с зараженными. Даже половины этого хватило бы, чтобы привлечь мое внимание. Впрочем, пустых обещаний давать не стану. Она задумчиво склоняет голову. Мы пытались, посылали им провиант. Боги, уже 2 года прошло. Надеялись, это что-то изменит. Вот только стража расценила все иначе. Они отправили весь груз во дворец, чтобы справедливо его разделить. Там наши дары и пропали. Что если я смогу гарантировать, что груз дойдет до Рапара? Разумеется, мы с радостью протянем руку помощи. Но разве сейчас наши дары достаются Рапару? Почему ты считаешь, что можешь что-то изменить? Я добьюсь аудиенции у королевы и попрошу ее справедливо обойтись с вашими поставками. Хорошо. Тебе удалось наладить отношения с властями Каханга. Они узрели свет, и теперь я передам еду через тебя. Так. Перед принцем Аруйхи во дворце Каханга, но иной сомневается, что из этого что-то получится. Сейвен из храма Хауна готова делиться едой с Рапару, если обеспечить какой-то способ распределять пайки между жителями глотки. Так, она же мне ничего не дала, правильно? Сюда тебя привел свет, кивает она. Должно быть, тебе придется общаться с большим количеством людей. О да, люди обозлены и напуганы. Перемены никого не радуют. Но ведь все мы пришли сюда в поисках новой жизни. Не стало ли здесь слишком сыро? Не более, чем где-то еще. Так какой смысл переживать? Она моргает. Вода поддерживает нашу веру столь же крепко, сколь и эти деревья. Ты поклоняешься к Хауну, а что насчет других проявлений Атаса? Зоти. Меня интересует только Хаун, морщится Зоти. Сейвен смыкает глаза и резко выдыхает, прежде чем открыть их вновь и одарить вас терпеливой улыбкой. У сияющего бога много личин, но все они принадлежат ему. Божественный царь Вайдвен принял пророчество утренних звезд, но обращался к нему Хаун. Это серп и фонарь явились в архипелаг. Наш бог вернулся, чтобы принести равновесие в наш мир. Он исправит все, что случилось. Когда наступит час, Хаун станет новым началом для всех нас. Калита Атаса. Хочешь есть? Бери, ешь, не стесняйся. Дать 1100 меди. Я хочу сделать пожертвование. Да благословит тебя за это сияющий бог, господин. Твои деньги помогут тем нуждающимся. Мужчина склоняет голову. Ну, прикольно. Сделали пожертвование. Так, но получается, нам все равно нужно идти, не общаться с королевой. Ну ладно. Точнее, с принцем. Ты, кажется, с этого нового корабля, кажется, непокорной. Ну да. Так, храм Хауна. Священные ступени. Все хорошо, видение закончилось. Так, а что у нас было на священных ступенях? А, подождите, так это просто типа подъем наверх? Да.
Так, ну, мы не были только в шпиле прорицателей душ, получается. Давайте сходим. Посмотрим, что это за местечко. Наверное, Ондра откликнулась на его молитву. Послала целый косяк рыбы в его сеть. Быстрее работай, как же. От спешки еще никто не выиграл. Так, Тьябо. Торговец. Все так же осталось, кстати. Ну, я так на всякий случай посмотрел. Еще интересно, зачем пробужденная Адра? Пока еще неизвестно. На столе громоздятся внушительные трактаты, посвященные различным вопросам анимантии. Шляпа анимансера. Деньги. Анимантия в современном мире. Книжечка. Почитаем на досуге. В грозбухе записано множество имен, дат и измерений. Зелье крепкого тела, зелье духовного щита. Итак, ты часто тут бываешь? Гул машины становится глуше, как только к ней кто-нибудь подходит на расстояние вытянутой руки. Порошок сияющей адры, пробужденная адра, живое железо, рун. Короче, все полезные штуки прям. Во внешности Флауне Лет все, начиная с неухоженных волос и кончая нервной походкой, выражает царящий в ее душе хаос. Она машет вам, и это выглядит как несколько дерганных движений. Ты же не против, если я буду говорить, не отвлекаясь от работы? Она отворачивается, чтобы что-то записать на листочке. А, ты работаешь здесь? Не самое уютное место, верно? Зато чистый воздух и, что важнее, освещение имеют свои преимущества. Нашим магам иногда даже удается отдохнуть. Заодно и хорошая проверка оборудования. Мы стараемся сделать его менее ломким. Да и нашим младшим сотрудникам закалка не помешает. Она смеется. На чем вы здесь работаете? Хорошо, что ты спросила, Мико. И даже очень хорошо. Мы гордимся тем делом, которым занимаемся, и постоянно находимся в поиске добровольцев. Мы составили перечень любопытных свойств, присущих исключительно сияющей Адре. Но некоторые особые ее качества еще только предстоит исследовать. Особенности Хранителя — это прекрасное поле для исследований. Именно тебя нам и не хватало. Буду только рад помочь. Желарде, какое облегчение. Ты не пожалеешь. Позволь вначале объяснить теорию, а потом перейдем к испытанию. Сияющая Адра особым образом влияет на представителей разумных рас. В самом скромном случае она дарит такие мелочи, как омолаживание, телесное здоровье, годный товар, энне. А как же быть с теми, кто уже владеет своей аурой? Представь себе талантливого карманника, способного пересечь комнату, незаметно шмыгнув в другое пространство. Скрыться в подкладке мира. Сияющая Адра содержит невероятное количество ауры. Эту энергию мы не можем ни произвести, ни восполнить. Кроме того, подобные образования как-то связаны друг с другом посредством границы. Полагаю, мы сможем обуздать эту связь и твой природный дар, и научимся мгновенно переправлять клиентов на огромное расстояние. Ты упомянул об исследовании воздействия на представителей разумных рас. На добровольных началах. Хорошо оплачиваемых, кстати. Флауна усмехается. К примеру, вы можете переправить меня в любую точку города.
Это пока минимум, Амико. Сейчас нам доступны лишь малые дистанции, но с твоей помощью мы рассчитываем достичь новых вершин. Мы собрали достаточно данных по сияющей Адре, и наши машины готовы усмирить ее ауру. Но пока мы совершенно слепы, когда речь заходит о наведении на очередной столб. Был бы у нас кто-то, кто может ощущать нужную ауру на границе, или даже управлять ею, кто-то вроде Хранителя, к примеру. Что мне надо делать? Это как попытаться описать ощущение от мышцы, которой у меня нет. Лец ненадолго задумывается и пощелкивает пальцами, переминаясь на ногах. Идея заключается в том, чтобы сосредоточиться на следующей точке подключения. Машина закрепит эту новую связь между жилами Адры, и получаемая тобой энергия заметно увеличится. Что прекраснее всего, так это то, что пока ты удерживаешь эту связь, твои спутники могут прыгать следом за тобой. Серафен, как думаешь, много на свете гробниц и хранилищ, где в середке торчит столб Адры? Серафен постукивает себе пальцем по волосатому подбородку. Следующий столб находится к востоку отсюда, посреди фермы. Он не столь высок, как этот, но найти его будет просто. И не беспокойся, с фермерами мы договорились. Хорошо, сделаем это. Желарда. Прекрасно. Встань сюда. Ансель, врубай машину. Хорошо, Хранитель. Помни, ты должен сосредоточиться на луче света. Надеюсь, это будет проходить просто. Надеюсь, это будет походить просто на проход через дверь. И помни, не... Да, что-то она не договорила. Так, это не похоже на проход через двери, ребята. Я знал, что чертовы аниманты до добра нас не доведут. Если ты залезешь в эту дыру, капитан, обратно уже не выберешься. Так, это у нас кто еще? Что происходит вообще? Играющий Эйдос. Кера, волна высотой с гору. Эй, наверху, беги! Нужно идти. Не могу, не могу. Нет, пожалуйста. Мы видим, как они превращались в это все. Еще один дух. Помогите. Я ведь последний, больше никого. Я не могу здесь умереть. Может, типа его нужно куда-то отвезти? Ага, да, походу его нужно куда-то увезти или что-то такое. Обломки странных строений выдраны с корнем из земли и висят в пустоте.
Я завоевала все города в серых землях. Боги, скорее бы уже конец, умоляю. О, здесь повеселее. Ого. Так, мне не нравится собиратель душ, прежде чем. Так, а еще мне нравится, что у Серафина уже нет здоровья. Давайте-ка его отведем назад. Да, ребятки, огонь, конечно, сильно машину нагружает. Так, давайте почитаем. Можно ли вообще про него что-то прочитать? Нет, пока. Но у него потихонечку все уменьшается, конечно. Ты давай, короче, сюда стреляй. Того нам убивать не нужно, по-моему. Он, кстати, с Эйдосами тоже, по-моему, воюет, да? Или нет? Ну, пока мы вполне успешно его нашатываем. Пусть и медленно. Все отлично. Перед вами поднимается стена из шевелящихся кубиков висмута, или висмута, а сквозь нее проступает лицо высотой с 3 аумауа. Рот открыт в беззвучном крике, глаза широко распахнуты. Между камнями свистит холодный сырой ветер, пронизывающий вас до костей, приносящий с собой шепот. «Кто это у нас здесь?» Голос Римгранда исходит прямо из камня. «В мои владения забрел хранитель. Как же мне поступить с тобой?» Бог посмеивается, звук при этом такой, словно валуны катятся вниз по склону горы. «Тебя ведь не звали в мои владения, вестник Бераса. Скажи, почему я не должен стереть твою душу в пыль?» Каменное лицо широко улыбается. Сомневаюсь, что Берас будет этому рад. «Я не боюсь гнева Бераса. Прими забвение с распростертыми руками, хранитель». Холодный ветер, который вы почувствовали в первое же мгновение здесь, усиливается. Его шум становится оглушительным, он едва не срывает кожу с тела, едва не рвет душу на части. «Стой!» Ваш крик отдается эхом в пустоте. Постепенно ветер стихает, холод отступает. «Значит, ты все же боишься исчезновения. Как забавно. Как бы мне не хотелось уничтожить твою душу, ты принадлежишь Берасу. Я пощажу тебя. Пока». Так, теперь о твоем деле.
Аниманты вечно лезут в вопросы, которые их не касаются. Не будь я столь милосерден, тебя бы уже не было среди живых. Скажи анимантам, что у них ничего не получилось, что я вижу их. Я не стану сдерживаться, если они еще раз меня разозлят. Промолчать. Тебе стоит приготовиться, хранитель. План Атаса очень смел и блистателен своей простотой. И у него есть воля, необходимая для того, чтобы этот план реализовать. Скорее бы уже. Когда Берас закончит с тобой играть, я сам найду для тебя применение. Мало кто из смертных понимает меня так, как ты. Его удовлетворение похоже на свет зимнего солнца. Передавай привет своим друзьям-анимантам. Голос Римгранда стихает, остается только ветер. Хаун, я больше не буду грешить, только избавь вот. Так. Первобытная земля, первобытная вода. Так, значит... теперь мы его добили, получается. Так, а можем ли мы теперь вернуться к тому чуваку? И вон, кстати, еще мы в маленькую такую проложечку не заходили. Нет, не можем. Короче, ребята, я чувствую... Вообще, честно, вот не нравятся мне божественные дела в играх. Вот. Когда нужно там помогать богам, идти против богов и все такое. Не очень я люблю это. Зимний. Зимний. Этих двух нельзя залутать? Похоже, нет. Не всех можно, видимо, залутать. Либо это опять же глюки. Зверь. Ему поклонялись здесь, что ли? Там нет надписи никакой. Каменный лик неподвижен, но вы не можете отделаться от ощущения, что за вами наблюдают. Ладно. Хранитель, Алиторн, слышишь меня? Приподняв голову, вы видите вокруг обеспокоенные лица. План убирает палец, который массировала ваш висок, и чуть не валится с ног. Хвала богам! Благословенна будь Хайлия! Мерла, как же мы за тебя волновались! Одну руку Флану прижимает к груди, а другой обмахивает лицо. Думаю, ты и без меня понимаешь, что ничего не получилось. Потоки зашкалило и тебя просто вырубило. Дыхание сохранялось, но не более того. Пришлось за лекарем посылать. Я уже подумывала прыскать тебе водой в лицо и все такое. Что случилось? Тебе больно? Помнишь что-нибудь? Римгранд передает привет. У тебя было видение? Опыт путешествия на границу смерти? Как только становится ясно, что вам более ничего не угрожает, встревоженное выражение лица Флауны сменяется маской профессиональной заинтересованности. Нет, я в прямом смысле там побывал и поговорил с Римграндом. Римрганд. Что? Анимант. На что это было похоже? Холодно, жутко. Пока вы разговариваете, один из исследователей аккуратно касается вас латунным жезлом, и устройство в руках ученого издает пронзительный писк. Что дальше?
Сентьере, хранитель. Похоже, мы отправили твое сознание куда дальше, нежели намеревались, и без сопровождения. Не сказать, что это совсем противоречит нашим расчетам, но не такого результата мы ожидали. Добровольцам положена стипендия, и ты можешь всю ее забрать. Надеюсь, это поможет купить твое прощение. Как я и надеялась, это лишило тебя желания помогать нам. Нам нужно лишь настроить силу тока, чтобы получить возможность точнее контролировать твой полет. Прости, лучше слова подобрать не могу. Мы крайне рады, что ты в порядке. Придется нам проверить машины и выяснить, что пошло не так. Полагаю, наши друзья из штаба захотят услышать новости и узнать, что я не причинила тебе непоправимого вреда. Мы пошлем им весточку, как только совсем закончим. Так, ну ладно, мы выполнили задание «Взгляд туда». Получили вперед неизвестность. Так, ну что ж, поговорим с Ирвином. Или Ирвин, это она. Беловолосая эльфийка с недовольством смотрит на стол, заваленный медными проводами и сияющими обломками адры. Она поправляет ладный валианский камзол, затянутыми в перчатки руками, бормоча что-то под нос. Она полностью поглощена своими анимантическими делами и потому вас не замечает. Прошу прощения. Женщина оборачивается к вам, часто моргая глазами, скрытыми за очками в латунной оправе. Судя по ярко-красным глазам и совершенно белой коже, она гламфиленка. «Привет. Извиняюсь, не заметила тебя», — белая эльфийка говорит по-эйдирски с явным акцентом, который вы никак не можете опознать. Она настороженно вас оглядывает. Что-то случилось? Со мной все хорошо. Разве есть причины считать иначе? Она поднимает одну бровь, подтягивает перчатки и смотрит в сторону. Высокомерное спокойствие окутывает ее, как сова. Спасибо, конечно, за интерес. Честное слово, спасибо. Она поправляет очки, и вы замечаете, что руки у нее дрожат. Я, как и другие ученые, исследую души. Тебе что-нибудь нужно, или я могу дальше работать? Ее тонкие губы растягиваются в кривой улыбке. Пока она говорит, у нее из носа на губы стекает капля крови. Эльфийка достает платок из кармана и молча приводит себя в порядок. У тебя кровь идет. И верно. Извини, если вид крови тебя пугает. Хотя, если судить по твоему внешнему виду, она должна быть тебе хорошо знакома. Ну, спасибо. Итак, почему ты здесь? Как ты оказалась в Никитаке? Скучная история, ничего необычного. Нашла корабль, который плыл из республик очень извилистым маршрутом. Оплатила дорогу. Я собиралась провести серию экспериментов с душами, безопасные условия для которых имеются только в море. Какие же это эксперименты можно проводить только на корабле? Весьма непростые, отмахивается она от вашего вопроса. Мои эксперименты закончились удачно, и мой корабль в конце концов добрался до места назначения. Остальное не имеет значения, она жестом отметает ваш вопрос. Хватит увиливать от ответов, говори прямо, что происходит. Если ты настаиваешь, она чуть отступает назад и откашливается. При помощи устройства из меди и адры я сумела отделить свою душу от тела, высвободившись из колеса Абераса. Теперь я принадлежу только самой себе. В ее голосе звучит гордость. Что на тебя нашло, что ты решила такое с собой сделать? Тело и душа принадлежат мне. Почему я не могу поступать с ними так, как хочу? Она расправляет плечи и пристально смотрит на вас. Разве тебе судить? Идвин хмурится, пристально глядя на вас красными глазами. А я хранитель, я вижу души других, и если это необходимо, отправляю правосудие. Правда? От удивления она высоко поднимает брови и наклоняется к вам поближе. Скажи, что ты видишь, когда смотришь в души смертных? Ты видишь их проступки, а дурные мысли, несправедливость, злость, пороки, жестокость? Она моргает, хмурится и отводит глаза. Прости, я всегда чувствовала родство с такими, как ты. Я столько видела зла со стороны смертных, что научилась распознавать дурные намерения. Она поспешно качает головой. Может, ты разрешишь мне отправиться с тобой? Ну, вроде на постоянной основе, неловко спрашивает она. А почему ты хочешь отправиться со мной?
Я интересуюсь Сияющей Адрой, но достать ее здесь очень затратный процесс. У тебя есть собственный корабль, ты много путешествуешь. Я думаю, что с тобой я найду куда больше Сияющей Адры, чем на улицах Никитаки. Добро пожаловать на борт. Правда? Она моргает, приоткрыв рот. Серафин, ровно то, что нам нужно было для полноты коллекции. Еще одна библиотечная крыса. Он мельком смотрит на Лота. Доклад. Я тебе очень благодарна. Доклад. Слово из Ортьома, обозначающее благодарность. Нажимает вашу руку своими, трясет, потом отпускает. Быстро проверив карманы своего камзола, Идвин кивает и кладет руку на рукоять рапиры. Все необходимое со мной. Можем отправляться, когда сочтешь нужным. Она едва заметно улыбается, но ничего больше не говорит. Так, выберите класс или мультикласс спутника. Это решение нельзя будет изменить в дальнейшем. Что за подручные? Подручные начинают как уникальные неигровые персонажи, обладающие собственным характером и внешностью. Они могут предложить вам принять их в ваш отряд в награду за выполнение их задания. Подобно спутникам, эти новые персонажи обладают собственными портретами и голосами. Тем не менее, у них нет собственного явного задания, они не участвуют в отношениях между спутниками. Так, Сайфер у нас уже есть, значит будет авантюрист. Ну, пока так. Интересно, то есть мы нашли еще одного спутника. Хорошо. Кадман Азо. Хранитель. Не ожидал увидеть тебя снова. Под хорошо знакомым заостренным носиком Кадмана Азы видна вежливая, но определенно насмешливая улыбка. С вашей последней встречи его круглое упитанное лицо слегка осунулось. Эдер, если бы бунтовщики в бухте непокорности знали, что он здесь, то запрыгнули бы на ближайший корабль до архипелага. С веревками и факелами в трюме. Как я вижу, мы все растем и развиваемся. Как я понимаю, ты собираешься снести башню, нет? Значит, разломать все устройства, испражниться на диаграммы? Что ты тут делаешь? Ну а что делать, когда невежественная толпа сжигает твое место работы дотла? Приходится искать что-то новое. Директору Кастелу отчаянно требовались опытные ученые. Никитака далеко от Брэкенбери, и в данном случае это оказалось только плюсом. У нас здесь очень любопытные проекты. Пожалуй, работа в лечебнице была для меня более интересной, но и здесь по-своему здорово. Уана очень прогрессивно относится к наукам. Здесь куда легче найти добровольцев. Говорят, ты хочешь к ним присоединиться? Надеюсь на плодотворное сотрудничество. Пойду поговорю с Флауной. Разумеется, она отлично умеет обсуждать анимантию с непосвященными. Кадман отворачивается, равнодушно машет рукой на прощание. Между диаграммами оставлена на запись увеличить ток. Молния. Так, ну в целом вроде бы здесь все понятно. Сейчас мы попробуем выйти через другой выход. Вот этот. Так, ну в принципе понятно, откуда мы вышли. Так, я не помню, куда нам нужно. Вообще, типа, главное задание добраться до дворца Каханга на вершине горы. Ну что ж, тогда на север.
Так. Змеиный дворец. Ну, у нас есть еще латунная цитадель. Но мы туда заглянем потом. Еще есть возвышенность Перики. Так, ну что ж, Змеиный дворец. Точнее, венец. Змеиный венец. В общем, ребята, короткая память на игры, с одной стороны, хорошо, с другой не очень. Я сейчас не вспомнил ни одного из этих персонажей, с которыми мы разговаривали. Я понимаю, что это, скорее всего, второстепенные персонажи и все такое, но тем не менее. Не часто увидишь одного из вас так далеко на севере. Дворец Каханга, дорога на восток, поместье Такано, ценность Уны, поместье Мухаи, поместье госпожи Эсперо. Так, а что у нас там по заданиям? Жилые Уры, выкурить добычу, отправиться в форт Мертвый Свет, семейная гордость, бордатые Валери. Похвала мертвецу. Ну, короче, пока задания у нас здесь нет. Ну, это не одна из тех семей. Давайте просто походим, посмотрим. Пока что. Стражник Змеиного венца. Да, дизайн уровней шикарный просто. Интересно, куда приведет нас южную? Вот воздушность Перики он нас и приведет, если что. Только что в порт зашел корабль с грузом плодов коики от северных племен. Лакомство разделят на всех. Уна. Так, Уна у нас торговец. У меня наверняка найдется камень под цвет твоих глаз. Подходи, взгляни. Перламутровый шлем из камня Хиль. 15% шанс отражения против заклинания. Дает переменные цвета. В начале битвы давая случайные защитные бонусы. Кольцо бескрайних звезд. Дает хаотическая сфера Тейна. Сотрясающие стрелы Минолеты. По одному. Самосвет в этом перстне похож на темное отражение небосвода над головой. Металлическое кольцо на ощупь холодное, словно ночное небо. Камень же такой горячий, что почти обжигает руку. У нее просто камешки разные всякие. Хорошо. На этот раз заклинатели вот превзошли сами себя. Новые скульптуры просто великолепны. Что тут скажешь? Эрети, охотник или добыча? Ну гада какая. Женщина сидит, выпрямив спину и задумчиво глядя куда-то вдаль. Ее кожа похожа на прочную парусину. При виде вас она моргает и выпрямляется еще сильнее. Стало быть, это ты? Ее рука тянется к ножнам на боку, но она спокойно смотрит вам в глаза. Что? Ты понятия не имеешь, о чем я говорю, Экера? Тогда приношу свои извинения.
За свои годы я нажила немало врагов. Некоторые с радостью взбегут без остановки на гору, только бы увидеть, как меня запихивают в пасть великого угря. Она вздыхает и опускает ладонь обратно на колено. Кто ты? Не узнаешь великую охотницу архипелага? Эх, свеча дурной славы горит слишком ярко и слишком быстро. Под именем Нунгаты Китобоя я избавила джунгли и моря от множества опасных тварей. Попутно успела обзавестись врагами и начала охотиться на более смертоносную добычу. Она подмигивает. Женщины огромного роста, пираты. Экера. И часто. Я была охотницей за головами. Она улыбается своим мыслям. Нунгата, значит? До меня доходили слухи, что ты плыла по течению, говорит Серафен. Как бревно, пока на берег не выбросила. Похоже, так и есть. Сказано тем, кто никогда не слышал хруста, с которым вражеский череп раскалывается под ударом этого бревна. Нунгата приподнимает бровь, глядя на Серафена, прежде чем вновь повернуться к вам. Много лет минуло с тех пор, как я рассталась с гарпуном. Теперь раздаю поручения другим. Считаю это вариантом пенсии у Матару. Какие есть задания? Значит, тебе интересно? Нунгата потирает подбородок и задумчиво улыбается. Должна предупредить, что меня интересуют только самые опасные головы. У дамы должны быть высокие требования. Она приподнимает бровь и взглядывается в ваше лицо, выискивая малейшие признаки сомнений. Я умею за себя постоять, рассказывай. Проверь свои зубы на прочность с умницей Бэйной, печально известным гномьим мистиком. Впрочем, я бы назвал ее просто воровкой. Втирается в доверие к своим посетителям, а затем опустошает их карманы подчистую. Бэйну заметили на острове к юго-западу от Ассонга. Хорошо. Скучаешь по охоте? Скучаю по тем дням, когда можно было спокойно странствовать по архипелагу и держать ответ только перед своим пустым брюхом и кошельком. Она усмехается, глядя на город, и вздыхает. Но это игры для девушек помоложе. Пора мне отойти в сторонку и уступить место новым талантливым убийствам. Экера? Так, кто такая Рити? Тебе нужна компания в странствиях по архипелагу? Почему бы не взять с собой младшего друга? У нас богатый выбор животных. Все обучены и жаждут обрести новый дом. Покажи, что у тебя есть. Экера, ты обязательно найдешь что-то себе по душе? Кот-пузырь. Плюс 25 к резвости. Элма. То же самое. Восприятие плюс 1 рыжий демон. Интеллект плюс 1. Область действия плюс 15. Мяучело. Интеллект плюс 1. Отто Звездокот. С уровнем мощи с ключевым словом огня плюс 1. Восприятие. Решительность. Урон плюс 10 для атаки дальний бой. Блинчик. Сила плюс 1. Решительность плюс 1 Фрейя. Интеллект. Мерседес. Максимальное здоровье плюс 15. Здоровье установлено плюс 20 за одно убийство. Гизма плюс 25 к резвости. Минус 20 к длительности воздействия хромоты. Так, интеллект плюс 1. Редкий Дэн. 5% обычных попаданий становятся легкими. А давайте купим того, кто у нас там давал. По-моему, Локи давал. Нет, не Локи. Рыжий демон. Вот, восприятие плюс 1. Пускай будет. Так, и давайте его поставим, потому что он у нас будет как основной на исследование. Вот. Мы так будем чаще обнаруживать всяческие скрытые вещи. А на бой просто будем менять. Так, я хотел зайти вот в это поместье, если получится. Нет, не получится. Ладно. Тогда в это поместье.
Поместье Мухай. Смотрите. Каждый остров в этой миниатюре был тщательно воссоздан и украшен резными кольцами, указывающими высоту. Наконец-то, Экера, я словно вторую жизнь прождала. Кто это вообще? Противоядие, нефрит и шнурок раковин. На столе разбросаны незаконченные письма. Вы можете прочесть лишь обрывки путанных извинений, залитые чернилами. Поэзия Наситаков. Пальмовые пластинки. Пальм не бывает видовых колец, и на этих тончайших пластинках из матовой древесины не найти сучково-подобных дефектов. Короче, это типа для того, чтобы писать. Невыдуманная история из живых земель и восхождение Сайфера Франк. Сейчас пока походим, потом поговорим с офицеркой. Видимо, сюда никто не заходил. Собака у нас есть. Решительность +2, устойчивость к воздействиям испуг. Это, кстати, хорошо. Останки Мухая. Безжизненное тело женщины Уана из поместья в Змеином венце. Ух, капитан, от такого клада даже я бы отказался. Копье, пластинчатый доспех. Так, на нашем персонаже, по-моему, не пластинчатый доспех. Но нужно ли оно нам? Короче, ладно, пока не будем ничего делать. Там увидим. Так, здесь все забрали. Это ты? Наконец-то! Дух наклоняет голову, разглядывая вас, и через несколько мгновений протягивает руки в вашу сторону. Протянуть руку. Ваша ладонь проходит через ее руку, не встречая сопротивления. Она печально вздыхает и убирает руку. Я не думала, что послание Карикуху придется так долго ждать. Или ты явился как привратник Бераса? Чужеземцы искажают даже наших богов. Но разве ты не должен быть гномом? Я не привратник, я хранитель. Экера, я никогда не встречала хранителей. И больше уже не встречу, наверное. Но ты собираешься меня забрать, верно? Что ж, я отказываюсь уходить. Я не сойду с этого места, пока не свершится правосудие. Она беззвучно топает ногой. Я следую по пути Магран. Но болезнь забрала меня до положенного срока. Я умерла одна, без должных почестей. Это необходимо исправить. Нельзя оставлять мое тело валяться и гнить. Я же чувствую, как это происходит, словно щекотку. Полагаю, это тело твое. Да. Только подумать, Матару из племени Каханга оставлено умирать в одиночестве всеми забытое. Немыслимо. Я все исправлю, обещаю. При жизни я сама справилась бы с любыми трудностями, но теперь мой поборник ты. Да улыбнется Магран твоим деяниям. Отнеси мое тело в храм Магран на священные ступени. Там горит вечное и негасимое пламя. Сожги в нем мое тело, чтобы оно было посвящено Магран после смерти. Пока это не исполнено, я не смогу покинуть Юдель живых. Хорошо. Я исполню твое последнее желание. Как мне повезло, что мы с тобой встретились. Плохо, конечно, что ты пришел так поздно, но... Впрочем, неважно.
Я не хочу предлагать ей... Так. Священная ступень. Я не хочу предлагать ей ее, ну, вот другой вариант, да, чтобы мы могли в колесо вернуть. Вот, она же верит в Магран, вот нужно уважать веру других людей. Ну и тем более я-то не жрец, как бы. Мухая умерла. Я хочу предать ее тело огню. Мухаи? От спокойствия мужчины не остается и следа. Он оглядывает вас обоих. Ты вообще понимаешь, что делаешь? Женщина, которую ты несешь, над ней нельзя совершать ритуалы. Ты рискуешь навлечь на себя гнев королевы. Мухая нарушила Ваана. Королева запретила всем даже приближаться к ней. Экера, если бы не ее болезнь, ее изгнали бы в Нижний город, но, видимо, болезнь ее все-таки доконала. Что это значит? Экера, как это сказать? Справедливое разделение. Каждый вносит свой вклад в общее дело. Роль Матару — возглавлять и защищать. Несколько Вапуа пришли к Магран за помощью, она ведь была отменным навигатором. А до Никитаки Мухая жила с Аувеки, давними врагами Вапуа. Это было до правления Анеказы, конечно. Мухая указала неверное направление охотничьему отряду, и те заблудились. Мы все сейчас Каханга. Если ты вредишь Вапуа, вредишь Аувеки. Мухая отвернулась от своего племени, племя отвернулось от нее. Королева хочет объединить все племена в один мощный кулак. Она не могла простить Мухая ее преступления. Она просто указала им неверное направление, не убила же. Коварство убивает не хуже меча, а для погибших разницы нет. Объединение делает вас слабыми, теперь вы полностью полагаетесь на королеву, забыв о собственных ценностях. Каханга завоевали множество островов архипелага. Теперь наше будущее в руках Анеказы. Я говорю, мы должны последовать ее примеру. Приятно, что ты так заботишься о нашей землячке. Отдай тело мне, я похороню его за городской стеной. Это все, что я могу для нее сделать. Разве нет другого способа? Ты не из племени Каханга. Зачем ты это делаешь? Мне жаль ее. И мне жаль. Мухая навлекла на себя большую беду. Ну, даже, ребят, не знаю. Давайте отдадим тело ему. Нет, я сделаю, как она просила, сожгу тело. Ты пойдешь против воли королевы? На морщинистом лице жреца появляется озабоченность. Неужели она не может искупить свою вину? Мухая мертва, она уже не может ничего искупить. Зоти, кто сказал, что после смерти нельзя искупить вину? Кто-то только после смерти и может это сделать. Отдай тело мне, я похороню его за городской стеной. Разве нет другого способа? Мне жаль ее. Нет, но ты должен это сделать. Или еще кто-нибудь. Хорошо, что я должен делать? Отдай тело мне. Так. Нет, но ты должен это сделать. Предать тело огню. Давайте предадим тело огню, а потом уже будем с королевой разбираться. Вы опускаете свою ношу в жаровню, вспыхивающую сонмом искр. Всего через несколько мгновений тело женщины сгорает, оставляя после себя лишь прах. Стоящий рядом жрец недобрительно смотрит на танцующие языки пламени. Тебе это с рук не сойдет, чужеземец. Мухая, сделано. Я в этом уверена, я чувствую. Моя аура возвращается ко мне. Избавившись от трупа Мухая, вы не замечаете никаких изменений в ее призрачном облике. Она же поднимает руки к глазам и внимательно осматривает их.
Ты оказался вернее, чем мои кровные сородичи, Хранитель. Ты освободил меня. Рад был помочь. Когда у меня еще оставались силы подняться, и я надеялась покинуть город, я спрятала самоцвет, которым собиралась заплатить за право прохода. Поднимись по ступеням храма и отыщи его за шатающимся камнем среди колонн. Мне уже не придется подняться на палубу корабля, но, быть может, этот самоцвет пригодится тебе. Отсюда я сама отыщу дорогу. Да будут благосклонны к тебе ветра Амиры, Хранитель. Желаю тебе всегда находить то, что ты ищешь. Где-то тут, я так понимаю, наверное, я пойду или нет. Вот тут, наверное. Тайник Мухай. Плащ отклонения. Отклонение плюс 4. Давайте-ка. Так, подождите, давайте-ка вот сюда. Бирюза. Нефрит. Так, и переоденем. Ну, просто у нас Сайфер чаще всех умирает. Пока что так. Ну, а так-то, ребята, я так понимаю, что мы потеряли... У Анны репутация потеряна незначительная. Но это не страшно. Зато мы помогли. Помогли обрести вечный покой. Ну что ж, ребят, на сегодня это все. С вами был Элиторн. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии, оставляйте отзывы, задавайте вопросы. Делитесь видео, ребят, со своими друзьями, возможно, в сообществах. Буду рад. Спасибо, до следующей встречи.